Сейчас уже на долгие годы никакой у не возникли эти мысли о том, что армия должна там раз в год ходить на парадах и принимать участие в международных учениях и только. Я Забродский Михаил Витальевич, командующий самомобильными десантными войсками вооруженных сил Украины. Я считаю, что наше дело военных – это выполнять свой профессиональный долг, защищать свою страну. А что касается этого этапа в развитии нашего государства, у меня такое чувство, что вот эти вот события на Востоке – это наш экзамен на право называться государством. А все, что было до этого, это была долгая дорога и подготовка к этому экзамену. Вот если мы пройдем через это, тогда мы действительно будем страной. всех на слуху ВДВ – это сила, мощь, обученность, результативность при выполнении задач. Эту элиту ковал солдат. Служить в этих войсках – одно удовольствие. Команда! Это был отдельный род войск со своей штатной структурой, который напрямую подчинялся Генеральному штабу со своим органом управления. Это был род войск, в котором всегда приветствовалось передовое, на котором обкатывались и проходили проверку все идеи новые в подготовке, в применении. Проходили испытания очень много образцов вооружения и военной техники вводились и опробировались все новшества, которые на то время появлялись в наших вооруженных силах. Эти войска, они трудно, вы знаете, пробивали себе дорогу. Они прошли одну серьезную войну, море локальных войн после этого, Афганистан. Я только порадоваться за то, что высокомобильные десантные войска Украины, то есть то, что можно называть успехом правоприемником ВДВ СССР, с достоинством несут и свою ношу пришло и наше время показать, на что мы способны. Как видно, показываем мы достаточно неплохо. Война, конечно, расширила пределы этих возможностей, начиная от численности и заканчивая количеством техники и характером задач, которые стал выполнять ВДВ. Самое главное, что война дала для войск, она сняла все мыслимые и немыслимые ограничения по материальному обеспечению, по ресурсам. Потому что тут сейчас не время считать литры и, соответственно, гривны. Что касается развития, самое главное, что она дала, она дала понимание, понимание нужности вооруженных сил вообще и ВДВ в частности. Жаль, что, конечно, путь к этому пониманию был такой долгий, такой кровавый и такой неприятный. Но, тем не менее, я думаю, сейчас уже на долгие годы ни у не возникнет и мысли о том, что армия должна там раз в год ходить на парадах и принимать участие в международных учениях. И только. Подразделения воинские части ВДВ, они действительно стали универсальным родом войск, потому что ну, просто не было такой задачи, которую бы воинские части ВДВ не выполняли. Я имею в виду и оборону опорных пунктов, и несение службы на блокпостах, и овладение опорными пунктами противника, и овладение населенными пунктами, и рейдовые действия, и десантно-штурмовые действия, и высадка тактического воздушного десанта, и неоднократно. То есть весь арсенал средств вооруженной борьбы, который сейчас принят взят на вооружение, практически весь он был реализован в ВДВ некоторые страны самые развитые. За год свою армию так не реформируют. И в то, что сейчас представляет вооруженные силы Украины, такую армию за десятилетия не делают. Мы за год прошли путь лет 20, наверное. Наращивается боевой потенциал наших бригад в связи с поступлением новой техникой, в связи с усовершенствованием масштабной структуры. У нас очень серьезное развитие получила артиллерия, воздушно-десантных войск, которая в довоенное время, скажем, не обладала и половиной этого потенциала, который сейчас есть. У нас на вооружение сейчас приходит новая бронетехника, в том числе и тяжелая. Но что касается вооружения военной техники, в конце концов это всего лишь рабочий инструмент. Все зависит от того, кто этот инструмент применяет. Если говорить о коллективе командиров бригад, которые были тогда, скажем так, на начало войны, между нами существовали вполне доверительные дружеские отношения нормальный, здоровый соревновательный дух. И вообще коллектив командиров воинских частей ВДВ, он был достаточно сильным. У нас были абсолютно нормальные, ровные служебные взаимоотношения. Нормальным считалась взаимная поддержка, взаимовыручка. Поэтому говорить о подборе, о каком-то специальном подборе, может быть, говорить, мягко говоря, было бы неуместно. То есть это та же команда, которая работала до войны. Просто сейчас некоторые из ее членов работают в новом качестве. У нас это в практике. Если нормальный толковый сержант может научить и понять, он может учить и майоров. Почему бы и нет? А потом майор научит еще 10 таких сержантов. Ну и все по плану. В армию пришло очень много новых людей, которые, скажем так, я говорил тоже в одном из интервью, по-другому смотрят на вещи, то есть они расширили это наши горизонты, в которых, может быть, военный человек служба накладывает, да, свой отпечаток, расширили кругозор и в принятии решений, в каких-то организационных моментах с одной стороны. Но с другой стороны, горько и больно осознавать, что пройдя службу, приобретя боевой опыт, отличившись в боях, отлично воевав, через год они уходят в запасы, на их место приходят новые, и опять начинается новый цикл подготовки, который требует новых затрат, затрат времени прежде всего. И опять же, с перспективой, что они через год уйдут. Безусловно, надо делать ставку только на профессионала. То есть нужно всеми средствами Всем комплексом мер, которые только может быть идеологическим, материальным, моральным, удерживать как можно больше людей и как можно дольше. Потому что, когда человек понимает, что это его профессия, он совершенно по-другому относится к выполнению своих обязанностей. То есть, на мой взгляд, конечно, нужно прилагать все усилия для того, чтобы создавать, наверное, он создан, наращивать этот кадровый костяк армии, потому что только он, только он может быть основой нормальных современных вооруженных сил и будущего нашей армии. Любой военный, это здоровый карьерист, всегда, конечно, кто-то должен быть в душе готов. Как говорил Наполеон, у каждого солдата в ранце должен быть маршевский жест. Другое дело обстоятельства, при которых это происходит, и обстановка, в которой это происходит. Потому что одно дело руководство родом войск, подобным родом войск, скажем так, в условиях мирного времени, когда воинские части не применяются по назначению или применяются очень ограниченно, и совсем другой круг обязанностей, совсем другой уровень ответственности, когда это происходит в ходе активных боевых действий на востоке нашей страны. Есть война, когда ты ту, которой ты готовишься, и война, скажем, на своей территории. Это очень тяжело. Против нас воюет страшный, сильный, свирепый, наглый и бесчестный противник. Здесь никто двойки не ставит. Здесь люди гибнут. Когда стало понятно, с кем мы имеем дело, когда пошли первые потери, то необходимость какой-то дополнительной там, стимуляции, мотивации, ее просто не было. Мы просто делали свое дело, ну и, судя по всему, делали неплохо. На первом этапе, когда все начиналось, впервые пошли части, которые на то время являлись частями постоянной готовности. Это части ВДВ, это отдельные, может быть, механизированные подразделения, но в это были части ВДВ. Бригада практически в полном составе поднялась по боевой тревоге, с вот, использованием всей техники. Раньше такого никогда не было. Вот, совершила длительный марш там, на 300 с копейками километров вот, по своей территории. Это было, конечно, ну, не то, что вновь, это было даже в дикость. Ты знаешь, что там есть мирные граждане, и ты стараешься уже выполнить свою задачу. Мало того, что ты ее должен выполнить, вот, а ты еще думаешь, как ее выполнить так, чтобы мирное население, которое на той стороне, оно не пострадало. Это немаловажно. Что было приятно, это пока мы двигались с района выполнения задач, практически везде нас встречали. Еще ничего не было, но нас уже встречали как победителей. Солдат-десантник отличается тем, что он с мирными, с гражданскими людьми, он начинает просто находить общий язык. Он начинает э, интересоваться, чем они живут, как они живут оказывают какую-то помощь. Приезжаешь там в село, многодетная семья, допустим, или просто люди, которых ну, нету заработка сейчас, они там отдавали пайки свои крайние, там, и, ну не знаю, делились все, что их было. Для того, чтобы показать, что пришли именно те воины, те военнослужащие, которые, э, на которых надеется украинский народ, что это армия. Своих 57 человек я никому не прощу. Никому. Надеюсь, и страна тоже. Даже один солдат, один офицер хотя бы, это уже много. Это уже большая потеря для нас. Это тяжело, это всегда очень тяжело. Особенно в двойне тяжело командиру любого звена, потому что знаешь, что туда их послал ты с одной стороны, профессионализм подсказывает, что войны без потерь не бывает, что от этого не уйти, это всегда было, есть и будет. А с другой стороны, как говорится, от этого не легче. И вообще очень трудно, очень трудно отправлять на смерть. Умирать не трудно, трудно отправлять. Война – дело такое неблагодарное. Но в целом наш солдат, солдат-десантик, я считаю, заслужил себе, снискал славу, почет и уважение у всей страны не каждый день жмешь руку президенту и не каждый день тебе вручают звезду героя. Я порадовался за то, что все это было не зря. Жаль, что награждают одного и нельзя наградить 10, 20, 30, 100 одновременно. Потому что действительно все, что было сделано, это все было сделано благодаря личному составу бригады. Я им просто в этом чуть-чуть помог. Что касается будущего, я думаю, что уроки необходимые будут извлечены. Безусловно. Все поняли, что должен быть мощный, автономный организм, способный выполнить весь спектр задач, которые на него. Он может быть возложен, он должен быть оснащен исправным современным оборудованием, вооружением, военной техникой. В нем должен проходить службу личный состав, который удовлетворяет соответствующим требованиям. Это защитник своего рода честный, преданный, мужественный. Причем мужественный во всех отношениях. Он может не есть, он может не спать. Но врага он не пропустит. Мы, мы будем жить, служить дальше, мы будем развиваться, мы будем делать все для того, чтобы победить. Они уже знают, что мы уже не те, которые были в мае, которые предупреждали, останавливали, убеждали. Люди стоят в тельняшках, и они, прежде всего, хорошенько подумают, прежде чем идти. Но ну, а если пойдут, тогда мы их свинцом-то и властим. Либо мы их, либо мы их. Других вариантов нет. Не надо путать быдло с доблестью. Нормальный десантник он никогда не позволит себе там нажраться И вот, вот таким вот макаром, я не знаю, там как-то показать себя, там, заплыв в фонтане. Еще до войны у нас существовала поговорка, в фонтанах на день ВДВ купаются те, кто служил хлеборезом или где-нибудь там на прудскладе. А те, кто по, по прошествии лет, которые, да, начинают рассказывать, что они очень крутые десанты и так далее. Те, для кого этот праздник действительно праздник, который пропускает его через себя. Поверьте, эти люди в фонтаны не лезут. Эта поговорка, кстати, она родилась еще, еще в времена ВДВ СССР, и мы просто стараемся ей придерживаться. Голубой берет, тельняшка это традиции, это наша история. Это то, не скорчего всего все начиналось. Это то, как это все развивалось, это, это память основателей современных ВДВ. Я имею в виду генерал Армии Маргелова. Это память о всех, кто служил в этих войсках, о всех задачах, которые выполняли эти войска, о всех, кто погиб, будучи одет в тельняшку. Это наша история, это наша традиция. Это праздник мужества, это праздник настоящих мужчин. Это праздник тех, кто служил, служит и будет служить в этих войсках. Каждый выбор, который делает человек в этой жизни, он должен быть, в принципе, осознанным выбором. Мне хотелось бы знать, хотелось бы быть уверенным, что те, кто к нам приходят, я имею в виду по заусердствию, стараются выбрать эту профессию, то есть стать либо офицером, либо солдатом, да. а Для того, чтобы все понимали, что за, за красотой формы, за тельняшкой, за беретом вообще стоит очень серьезный спрос, очень серьезная ответственность. И что он в этих войсках не один, за ним много поколений, за ним огромная история, славная история которую ему никто не даст каким-то образом там, подпортить или, скажем так, тем более перечеркнуть. То есть главное пожелание это трезво оценивать свои силы и правильно понимать тот объем ответственности, который ложится на плечи вместе с этой формой, с этим погоном. Я Забродский Михаил Витальевич, командующий самомобильными десантными войсками Вооруженных сил Украины.